Приходи на онлайн-марафон «Йога для чайников», на котором за 5 дней ты получишь 5 уникальных методик, которые приведут твое тело и душу к гармонии. Определишь для себя источники неиссякаемой энергии и силы. Освоишь дыхательные практики и медитации, которые помогут избавиться от стресса. Узнаешь простые силовые упражнения, которые подтянут твое тело и сделают фигуру привлекательной. Доступ к базе единомышленников, которые поддержат в любой ситуации. А также ты составишь собственный план самосовершенствования, который выведет тебя на новый уровень жизни. Регистрируйся в марафон, нажав на кнопку «Участвую».